Обращаясь в сторону, у вас есть вопросы к представителю Министерства юстиции? Есть. Пожалуйста. У меня вот такой вопрос. Вот если Уголовный кодекс, да, предусматривает перечень деяний, совершения, да, которых предусмотрена ответственность. То есть это уже последствия распространения информации. Но сегодня мы обсуждаем вопрос даже не последствиям, а как предупредить распространение какой-то негативной информации. На практике, вот чтобы исключить или предотвратить распространение негативной информации на практике, на ваш взгляд, каков должен быть механизм, чтобы исключить это распространение до совершения, чтобы Ну, человек не совершал на, до на- совершения? да, спасибо. На мой взгляд, вот как раз таки данный закон обозначивает превентивные меры по недопущению и выпуску в средства массовой информации, в целом в общество определенного контента, который противоречит ограничениям, установленным как раз таки законом, что и позволяет сделать Конституция. Ну, то же самое можно сказать, что про, если в части Уголовного кодекса говорить, ну, там есть запрет на распространение наркотических средств, но в то же время есть и превентивные механизмы, то есть это запрет на выращивание, запрет на привоз, перемещение через госграницу определенных средств, запрещенных законодательством. Поэтому здесь надо рассматривать в комплексе, что не только последствия, бороться с последствиями уже свершившегося факта, а именно предусмотреть механизмы, которые не допускали бы совершения такого правонарушения. Ну, опять хочу вот практически уточнить ваше мнение, узнать. Вот я, да, допустим, снял на какое-то техническое оборудование аудиовизуальное произведение, ролик, да, снял 10 минут. Чтобы соблюсти вот эти требования законодательства, вот я снял, сейчас снял, что мне дальше делать? Чтобы не нарушить вот эти нормы, что я должен сделать? Куда идти? Ну вот, получается, согласно постановлению, которое было здесь озвучено, там есть определенный порядок, который предусматривает механизмы получения соответствующего разрешения на то есть распространение, да, вашего ролика в средства массовой информации, либо в иные средства, предусматривающие допуск данного материала в массы, да? То есть для того, чтобы я мог дальше распространять свой видеофильм, я должен получить, по вашему мнению, некое государственное разрешение на распространение. Верно? Разрешение. Ну, так и предусмотрено законом, да, что вы должны, если, как уже было отмечено, если вы для себя снимаете, у себя дома смотрите, ну, там таких вопросов нет. Но если вы уже хотите предусмотреть возможность распространения данного материала в целом в различных слоях населения, тогда, да, вы должны получить соответствующее одобрение, ну, разрешение, одобрение, как там, я процедуры не изучал, для выпуска его уже в общественную массу. Еще уточняющий вопрос, если разрешите. Мы хотели бы тоже уточнить вот относительно терминологии, которая применяется в законодательстве. Вот в соответствии с абзацем 4 статьи 3 Закона о государственной поддержке кинематографии под прокатом фильма понимается распространение фильма в любой форме и любыми способами. Здесь нет конкретного указания, где распространяется, на площади Алато, на моем дне рождения, на каком-то фестивале, на каком-то семинаре. То есть любое распространение – это прокат фильма. И получается, если я хочу показать видеофильм, какой-то свой биографический ролик на своем дне рождения, где присутствует там 30 человек, я должен получить, как вы говорите, вот некое разрешение, да? Нет, я же вам говорю, если вы общественной массы хотите это ролик Нет, запустить, уважаемый, тогда я хочу уточнить, что вот закон указывает, что такое прокат фильма. Распространение фильма в любой форме и любым способом. Неважно, массы это будет
Ну, здесь, Где- смотрите, здесь вопрос понимания, да, это я понимаю там, что вы можете распространить его в кинотеатрах, там, в средствах массовой информации, да, в любых площадках. Но здесь не вопрос же в том, что любые ваши ролики должны быть распространяться. Не, мы должны апеллировать определениями, которые даны в законе. И я зачитываю, что тут Ну, прокат фильмов, я здесь просто вижу вы определение. по-своему, значит, Да, понимаете. я понимаю, что Да, это просто спасибо. форма выпуска этого материала. Смысл вопроса заключается в том, Министерство юстиции, да, удовлетворяют ли те правовые механизмы, которые предусмотрены по реализации, скажем, вот этих требований, да? Каким образом вообще вся процедура построена? И она вообще удовлетворяет в данном случае именно требования по, скажем так, по неукоснительному исполнению вот этих требований и Конституции, и закона. Те правовые механизмы, которые предусмотрены этим положением. Суть в этом заключается. Спасибо, да. Я вот хотел бы отметить, что непосредственно именно к формулировкам и нормам закона, оспариваемого сейчас решением Консуда, у Министерства юстиции вопросов нету. Но вопрос правоприменения, как уполномоченные лица принимают решение о допуске либо отказе в допуске распространения этих материалов, это уже, наверное, предмет другого спора. Я по нему, честно говоря, не готовился. Если там Вот есть какие-то механизмы... Как раз он об этом у вас и спрашивал. Это, возможно, представители Министерства культуры более подробно предоставят сведения, в каком порядке принимается решение. Благодарю. У меня вопрос к вам, как к представителю очень уважаемого института, как Министерства юстиции Кыргызской Республики, который отвечает не только за реализацию конституционных прав граждан в Кыргызстане, так и выполнение международных обязательств. А вам не кажется, что статья 6 и постановление нарушают статью 1 Декларации ООН по правам человека, о которой мы говорили, статью 2 статьи 19, части 2 статьи Международного пакта о гражданских и политических правах. И, конечно, вот я опять повторяюсь, Кыргызстан стоит на пороге отчетности перед международным сообществом по выполнению обязательств, рекомендаций универсального периодического отчета, который является ключевым и который включает все обязательства. Мы очень работаем над этим. Как Министерство юстиции, вам не кажется, что Министерство культуры дублирует полномочия правоохранительных органов и силовых структур, также полномочия Генеральной прокуратуры Кыргызской Республики, которая осуществляет надзор за законностью? Ну, смотрите, вот по статье 6 и 5 статье закона о кинематографии, ну, я вот несколько раз все отчитывался, я вот здесь, честно говоря, не вижу даже, мне кажется, здесь установлены общепризнанные нормы, и которые даже соответствуют здравому смыслу, которые должны быть в любом нормальном государстве, ограничения, ну, если, например, возьмем вот пропаганде войны, насилия, жестокости, порнографического, ну, здесь я именно в самой статье не вижу каких-либо норм, которые противоречили бы нормам, общепризнанным нормам международного права, договорам. Здесь вопрос, если у вас есть вопрос в правоприменении, как уполномоченные должностные лица принимаем решения по отдельным вашим фильмам, да, у вас было, то здесь вопрос, наверное, больше процедурного характера и обращения именно в суды общей юрисдикции, которые рассматривают дела именно по нормам нарушения ваших конституционных прав. Именно в части предмета, как принимали решения эти уполномоченные лица, а именно по содержанию самой статьи 5 и 6, честно говоря, я даже здесь не вижу никаких как бы предмета спора. Да, еще есть вопросы? Есть у меня вот вопрос, так как это Министерство юстиции. Вот статья 48 Конституции, да, в целях самореализации личностного развития каждому гарантируется свобода научного, технического, художественного и иных видов творчества, преподавания, обучения. Каждый имеет право на осуществление творческой деятельности в соответствии со своими интересами и способностями. И здесь еще статья в Конституции, которая говорит, что государственные институты служат всему обществу. То есть не даются полномочия какого-либо институту использовать
права и свободы человека в своих корыстных целях. Поэтому вот это постановление и статья 6 как раз-таки это старый опыт Кыргызстана, и сейчас идут реформы. Поэтому как ваше мнение? Все-таки вы как юрист читаете, да, но в то же время я как правозащитник вижу, что Министерство культуры дублирует полномочия соответствующих органов и наоборот вредит развитию прав и свобод человека в Кыргызстане и наносит большой ущерб на уровне как доверия граждан, так и на уровне международных обязательств, потому что мы очень заинтересованы в устойчивом развитии Кыргызстана. Спасибо. Ну, в части дублирования полномочий, мне кажется, здесь правоохранительные органы, за исключением органов прокуратуры, наверное, они именно осуществляют свою деятельность уже после свершившегося факта, да, определенного нарушения закона. А Министерство культуры в лице департамента кинематографии, они, то есть, исключает возможность самого совершения такого вида правонарушения. И здесь дублирование, наверное, я не вижу здесь дублирования. Здесь просто вопросы правоохранительных органов занимаются уже свершившимся фактом. Ну, органы прокуратуры вправе дать, конечно, предостережения по определенным вопросам, а Министерство культуры, именно у них вопрос предупреждения возможных негативных последствий по содержанию там того или иного материала. Еще есть вопросы? Самат Хаштубекович, у вас есть вопросы? Нет вопросов. Уважаемые коллеги, есть вопросы? Нет вопросов. Присаживайтесь.